Всех приветствую на своем канале. Это у нас уже вторая часть по вязанию авоськи трансформера, можно так сказать. В первой части ссылочку оставлю в описании под видео. Мы вязали вот такой вот бабушкин квадрат крючком. Так, сейчас мы продолжим вязание. Для работы нам уже понадобится 2 цвета. Так, одна деталька у меня уже, смотрите, немножко я ее уже обвязала, сделала как бы вот такое вот закругление. Сейчас то же самое сделаю со вторым квадратиком. То есть вот такой квадратик мы вязали с вами в нашем первом мастер-классе, да. Теперь будем его еще немножко обвязывать и далее начнем вязать авоську. Начнем вот где-нибудь в любом месте. Еще сюда один столбик без накида. Так. И вяжем по кругу столбики без накида. Вот в эти вот арочки мы не будем делать больше петелек. То есть сюда мы тоже, как у нас 3 воздушные петли, мы здесь тоже провяжем просто 3 столбика без накида. И вот так вот по кругу делаем обвязку. Вяжем просто столбики без накида. Так, в арочку тоже по 3 столбика без накида. Смотрите, ну следующий ряд начинаем вот отсюда вот. Все, таким образом до конца вяжем вот этот ряд. Дальше покажу, что будем дальше вязать. Так, довязали до конца вот этот ряд. Теперь красиво переходим, будем делать бортики. Вот такие бортики, как здесь. Вот бортики, которые состоят из столбиков с накидом. Вытягиваем эту петельку. Вот сюда протянули. Смотрите, какая она у нас получается. Потом вот так вот ныряем, но только не полностью за косичку, а за заднюю полупетлю. Вытягиваем вторую, провязываем. Вот так мы делаем искусственные столбики с накидом. Далее у нас накид, и мы будем вязать за заднюю полупетлю и за перемычку. Вот, захватываем вот таким вот образом. И вяжем по периметру, ничего не прибавляя. То есть провязываем каждую петельку. Если вы вязали так же, как и я, то у вас, по сути, должно получиться 68 столбиков с накидом. Вяжем самостоятельно до конца. Итак, провязала я 68 столбиков с накидом. Смотрите, вот последний столбик. Ниточку я уже обрезала. Вытягиваем. И просто делаем красивую петельку последнюю. Вот у нас 1, 2, 3. 3 косички. Вот так вот. Протянули. И с обратной стороны. Вот здесь вот сейчас мы ее вытянем. Все. И хвостики наши спрячем. То есть у нас должно быть 2 такие одинаковые детальки. Так. Все. Смотрите. Прячьте хвостики, покажу, что делать дальше. Итак, готовы у нас 2 детали. Берем 2 вот эти детали, берем 2 маркера. Смотрите, складываем их лицо с лицом. Вот эту вот часть тоже вот так вот выверните, потому что будем соединять 2 детальки. И маркеры ставим в углах. Вот где в уголках, смотрите, у нас было по 3 столбика с накидом. Вот эти 2 детальки, на той детальке то же самое, находим 3 вот этих столбика. Вот, и по серединке. Здесь мы как бы соединяем их маркером. Так, и в этих углах, то есть одну часть нашего квадратика мы провязывать не будем. То есть мы соединим 3 стороны. Вот эту часть мы оставим открытой. Так, вот нашли
Так, и здесь с этой стороны, вот посерединке нашли. Так, здесь тоже поставим маркер. И вот отсюда мы и начнем соединять наши детали. Так, как будем соединять детали? Берем шнур. Далее, как я и говорила, в работе буду использовать только коричневый и зеленый шнур. Итак, как будем соединять наши две детальки? Вот, начинаем с этой стороны, с левой стороны. Будем вязать вот так вот, соединять вот так вот по кругу. Вот эту деталь оставляем открытой. Снимаем маркер, начинаем прям отсюда, где наш маркер. Берем шнур. Так, и будем брать только вот эти наши полупетли. Берем одну полупетлю с одной стороны, вторую с другой. Так, и вот так вот провязываем, вот так вот соединяем. Так, идем далее. Хвостик спрячем. Берем вот эту полупетлю с этой стороны, вытянули, провязали. Вытянули, провязали. Таким образом идем до нашего маркера. Ой, до нашего вот этого голубого маркера. Доходим до маркера, как я и говорю, вот эту часть мы не будем провязывать. То есть мы вот так вот соединим только 3 стороны. Все, самостоятельно идем до голубого маркера. Так, все. Дошли мы до маркера, то есть в ту петельку, где у нас был маркер, мы тоже соединяем эти две детальки. Теперь все, начинаем вязать нашу авоську. Ничего не выворачивая, то есть вот так вот, будучи, вот тут у нас лицо внутри, здесь у нас изнанка. Вот отсюда мы начинали соединять, дошли до нашего маркера. Так, и теперь набираем по 10 воздушных петель, уже вяжем авоську. Она у меня сразу будет тоже коричневого цвета, потом посерединке буду вставлять зеленый. Покажу, как переходить. Так, вяжем 10 воздушных петель. Так, и смотрите, что будем делать. То есть вот эта петелька у нас уже задействована. Мы каждые 10 воздушных петелек пропускаем 2 косички в третью. Да, вот эту мы соединяли, 1, 2 пропустили, и я беру полную косичку. То есть хотите, можете брать только за переднюю половинку, я беру полную косичку. По той стороне, где мы делали соединение, я буду брать, ну сейчас покажу. Вяжем далее. Опять же пропускаем 2 косички в третью. Так, 1, 2, третью. Смотрите, подошли к уголочку, где у нас уже было соединение двух деталек, да. Здесь тоже 1, 2 пропускаем, то есть должны вязать в третью. У нас здесь только полупетли, поэтому для большей надежности я еще беру вот эту вот полупетельку соединительной косички. И вот так вот закрепляю. То есть суть ясна. Вяжем до конца, покажу, как закрывать вот этот ряд. Так, смотрите, дошли до конца первого ряда. Начало вязания нашей авоськи. Только здесь в конце у нас между вот этими вот нашими кружочками из 10 воздушных петелек будет 1 петля. Так, и закрываем как? 1, 2, 3, 4, 5. И делаем 3 накида. И вот сюда вот в основание, где мы начинали вязать первые 10 воздушных петель. Следующий ряд и все последующие ряды в высоту, да, мы будем уже вязать не по 10 воздушных петель, а по 14.
Набираем 14 воздушных петель. И вот так вот, просто столбиками без накида по серединке предыдущих воздушных петелек, предыдущего ряда. Вяжем, еще одну покажу. Вот, опять же находим серединку. Все, и столбиком без накида закрепили. Все, вяжем по периметру. Покажу, как закрыть этот ряд, и покажу, как вставлять другой цвет ниточки. То есть, и далее будете самостоятельно вязать. У меня она будет состоять, по сути, из 3 частей. Первая часть коричневого цвета, вторая часть вот такого вот цвета, третья снова коричневого. Так, довязываем второй ряд вот этими воздушными петельками. Так, здесь не забываем, что мы вязали уже по 14 воздушных петель. Итак, как закрываем? Набрали 7 воздушных петелек и делаем 2, 3, 4 накида. И вот в основании, откуда мы начинали второй этот ряд. И каждый рядочек вот так вот провязываем. Все, далее, по-моему, суть ясна. Дальше все ряды идут. Тоже мы вяжем по 14 воздушных петель. Если вы будете менять цвет где-то в середине, так же, как и я, то вот здесь вот просто обрываем ниточку и начинаем, ну, допустим, оборвали, да, и в основании вот отсюда же просто начинаем вывязывать другим цветом. Все, тоже набирая 14 воздушных петель. У меня вот этот цвет будет посерединке. Я, когда свяжу нужную мне величину, я скажу, сколько рядов у меня было коричневым, сколько зеленым, сколько потом снова коричневым. И уже покажу, как будем вязать ручки. Все, далее вяжем самостоятельно. Так, смотрите, я связала необходимой длины авоську. Чередовала, как я и говорила, коричневый с зеленым. Смотрите, здесь у меня 4 рядочка. Рядочки я считаю вот так, вот по этим вот полосочкам. 1, 2, 3, 4. Зеленым 4. 1, 2, 3, 4. И коричневым 1, 2, 3, 4. Хорошо смотрится, потому что все ровненько. Здесь 4, посерединке 4. И последний ряд, для того, чтобы сузить эту верхушку всю, я уже провязала воздушные петельки не 14, а по 5. То есть вот видно, что 5 воздушных петелек и соединяем в верхушке вот этого предыдущего ряда. Все, теперь будем вывязывать ручки. Так как у меня, я посмотрела, у меня получается нечетное количество вот этих вот, как бы сказать, треугольничков. Что я буду делать? Как я выйду из этой ситуации? Если у вас четное количество, понятно, можно рассчитать. То есть там между ручками взять 6 вот этих вот арочек, потом по 5. То есть у меня такая ситуация. То есть это совсем не проблема. Смотрите, что мы делаем. Так, можно даже пометить. То есть вот здесь мы соединили наш ряд, который мы уже делали для сужения, да? Соединяем соединительной петелькой, делаем воздушную петлю и еще один столбик без накида сюда провязали. Так, теперь будем начинать вывязывать ручки от серединки. Я уже говорила, почему у меня так получается. Так, провязываем 1 столбик без накида, 2 и 3 столбик, ну вот сюда посередине этой арочки, дабы эти ручки у нас не ездили. Все, 3 столбика без накида и вывязываем 80 воздушных петель. Так, связали 80 воздушных петель и вот здесь считаем 6,5 арок. Половинка у нас уже есть.
Раз, два, три, четыре, пять, 6. То есть вот сюда 6,5 арок. Вот сюда фиксируем. Это будут наши ручки. Так, и здесь провязываем боковинки. 5 арочек. Раз, два, три, четыре, 5. Можно себе пометить, что отсюда пойдет новая ручка. То есть вот эти вот 5 арок. Смотрите, как мы провязываем каждую арку. Она у нас состоит из 5 воздушных петель. Мы провязываем над каждой 5 столбиков без накида. 2, 3, 4, 5. И вот тут вот, где у нас был столбик без накида, мы сюда тоже вяжем столбик без накида. Вот таким образом вяжем над каждой аркой. Раз, два, три, 4, 5. И посерединке провязываем до конца все вот эти 5 арок, которые будут между ручками. Так, обвязали 5 арок, снимаем маркер. Отсюда вывязываем вторую ручку, то есть снова набираем 80 воздушных петель. Связали 80 воздушных петелек. И опять же, здесь считаем 6,5 арочек. Раз, два, три, четыре, 5, 6 и половинка. Так как посерединке я вот так вот за петельку провязываю столбик без накида, вот он у нас считается уже первый, один, остальной второй, третий, вот так вот за арку. И вот здесь столбик без накида. Все, то есть смотрите. Здесь у нас должно получиться 5. У нас так и получается. То есть у нас получается 1, 2, 3, 4 и 2 половинки. Довязываем до конца. Еще один ряд обвязки сделаем. Покажу как. Довязали до конца вот этот ряд. Смотрите, вот так вот закрываем в эту первую петельку. Соединительная петля, воздушная и столбик без накида сюда. Провяжем еще один ряд, то есть смотрите, как мы его вяжем. Здесь обычные столбики без накида. Этим рядочком укрепим ручки. Так, а по ручкам, где у нас 80 воздушных петель, вот, смотрите, внизу у нас будет одна петелька, сверху 2. И вот так вот проходимся тоже столбиками без накида. То есть укрепляем наши ручки. Все самостоятельно делаем. То есть понимаете, где были просто столбики без накида, сверху опять же столбики без накида, ручки укрепляем вот так. Я довяжу, покажу в итоге свой готовый вариант. Смотрите, провязали второй наш ряд, который мы обвязывали ручки. Вот как здесь между ручками получается. Дошли до конца ряда. Смотрите, у меня уже я обрезала свой шнур. Вытягиваем вот этот вот хвостик. И чтобы все было ровно, делаем искусственную петельку. Вот так вот разворачиваем. Вот сюда крючок. И в перемычку, и в петельку. Вот так протянули. Подтянули хвостики. Вот, смотрите, не видно никакого перехода. Вот какие получаются ручки. Сейчас покажу, как она будет трансформироваться. То есть я ее сложу, как она раскладывается.